Стою со смиренной рожей, прискорбно свисают плечи. Ну, здравствуй, Господи Боже. Я тут вот купила свечки. Ты как поживаешь, отче? Надеюсь, чуток полегче. Так, ладно, я покороче, мне, в общем, покаяться есть в чем. Я честно прошу прощения за то, что о многих людях бываю не лучшего мнения. А, впрочем, о них не будем. За нрав, за характер скверный, за нерв оголенный, бурый. Ты знаешь, еще, наверное, за то, что я просто дура. За голову и за сердце, за думать, за каждое биться, за их диаложные герцы, за то, что им не ужиться. Забыла, заесть, забудет, что жить без венца случилось, да, грех, но честна, любила. А дальше не получилось. Как минусов много, Боже, как страшно я сквернословлю. Но плюсы есть, в общем, тоже. К примеру, недурно готовлю. На плов приходи ко мне, Боже. Ну да, не совсем православно, пусть ангелы скажут негоже, но он получается славно. Мы посидим с тобой, Боже, на кухне. Не в этой зале, здесь холодно, ты здесь строже, здесь толпы, как на вокзале. Придешь? Ты мое спасение. Целую тебя прям в щечку, все, Боже. Жду воскресенья и без разговоров. Точка.